Здравствуйте, друзья! По прошествии более чем 2 лет с момента своего первого обзора ZigBee розетки Midze я решил сделать эдакий своеобразный ремейк, в котором я поделюсь своим опытом работы с этим устройством, а заодно приведу несколько практических примеров использования этой розетки в системе Home Assistant. Если говорить об этой конкретной модели, то герой обзора уже 7-я розетка такого типа у меня, самая многочисленная, и тому есть свои причины. Но давайте начнем обзор традиционно с комплекта поставки. Поставляется розетка в компактной экосистемной белой картонной коробке. Продукт рассчитан на китайский рынок и все надписи выполнены иероглифами. На одной из сторон параметры устройства. Рабочее напряжение до 250 вольт, максимальная мощность до 2,5 кВт, но при токе не более 10 А. Беспроводный интерфейс ZigBee, размеры 57 на 40 на 31 мм. Розетка выпускается под брендом Midze, о чем говорит логотип на коробке. Напомню, что бренд Aqara выпускает розетки только в виде встраиваемых устройств. В коробке, кроме самой розетки, имеется небольшой буклет с инструкцией, тоже на китайском, но мы, конечно, обойдемся без нее. Розетка претендует на универсальность и поддерживает без переходников вилки следующих стандартов. Тип А – это пара плоских параллельных между собой контактов, американский стандарт. Тип С – пара круглых параллельных между собой контактов, европейский стандарт. И тип I – здесь пара плоских контактов повернуты под углом друг к другу. Также имеется разъем под третий контакт заземления, используется в Китае, Австралии и Новой Зеландии. Сама же розетка имеет тройной тип И контакт. И для обычных розеток требует наличия переходника, и о нем я, кстати, тоже расскажу чуть-чуть далее. На нижнем торце находится единственная кнопка, короткое нажатие на которую замыкает и размыкает реле, а длительное служит для синхронизации и сброса. На остальных торцах ничего интересного нет, кроме предупреждающей надписи о максимальной нагрузке. От себя добавлю, что на нагрузках свыше 2 кВт есть вероятность, что в момент замыкания и размыкания искра может намертво сварить контакты реле. Здесь нужно проверять и подходить к вопросу осторожно. Из всех испробованных мной переходников мне больше всего понравился этот с названием аукцион. Лучше него это только сверлить контакты, прикручиваться винтами и печатать на 3D принтере корпус. Задняя часть переходника сделана под глубокую розетку Шука, 2 толстых круглых контакта и заземление. Розетка устанавливается в него очень плотно и надежно, всеми 3 контактами, включая заземление. Бывают они с белым и черным корпусом, в данном случае я заказал в белом. Сам переходник немножко выступает из-за корпуса розетки, но это ни на что не влияет. А вот так в соседних розетках выглядит шлюз и герой обзора. Для обоих используется этот тип переходника. Мои самые лучшие рекомендации. Начнем с подключения в штатное приложение Mi Home. Так как это ZigBee версия розетки, то работает она через шлюз. Необходимо через плагин шлюза зайти во вкладку Device, внизу нажать кнопку «Добавить дочернее устройство» и выбрать из таблицы Mi Smart Plug. Далее нужно в течение 30 секунд перевести розетку в режим синхронизации, зажав на ней кнопку до появления синих вспышек светодиода. Кстати, как подключать ZigBee датчики к шлюзу без Mi Home, я рассказывал в одном из своих видео. После выбора места расположения розетки и ее названия, приложение сообщает о возможности голосового управления, но только на китайском языке, поэтому на этом вопросе я останавливаться не буду. Далее новая розетка появляется в списке устройств шлюза и в общем перечне устройств Mi Home. Розетка имеет свой плагин, и перед первым запуском нужно принять пользовательские условия. В основном окне плагина отображается ее статус, текущие исторические данные по энергопотреблению, внизу кнопка переключения режимов, таймер и обратный отсчет. Внешний вид иконки розетки может меняться через меню настроек розетки. Кроме выбора иконок с изображением разных устройств, здесь есть опция сохранения состояния при отключении электроэнергии, если вам нужно, чтобы розетка автоматически включалась после пропадания электричества. Защита при зарядке, когда через розетку заряжается аккумулятор какого-то устройства, то при падении тока до минимума, когда аккумулятор заряжен, розетка будет отключаться, а также состояние индикатора активности на самой розетке. Варианты представлений. Герой обзора, который будет управлять настольной лампой. Розетка, которая считает потребление одного из ноутбуков. Розетка, управляющая увлажнителем. Когда реле разомкнуто, то фон становится серым. Меню лог – это журнал, история включения и выключения реле розетки.
Меню автоматизации весьма простое: включение, выключение, переключение. В меню основных настроек ничего особенно интересного нет. Вернемся к плагину. Тут, для наглядности, я покажу розетку, которая работает уже давно. Под иконкой розетки отображается объем потребленной энергии за сутки, месяц и данный момент. Если кликнуть на дневное или месячное потребление, то открывается исторический график потребления по дням и месяцам за всю историю работы розетки. А нажав на текущую потребляемую мощность, попадаем на страницу графиков расхода электроэнергии за текущий день по часам, за текущую неделю или месяц по дням. И оставшиеся опции. Таймер по дням и часам, достоинство которого это работа автономна, но при этом надо учитывать зависимость от часового пояса. Розетка может считать часы по-своему, поэтому тут надо экспериментировать. То же касается таймера обратного отсчета, который может работать некорректно из-за разницы часовых поясов. Если говорить о целях, которые я достигаю при помощи функционала этой розетки, то их 3. При этом самое очевидное размыкание-замыкание контактов на самом деле находится только на 3-м месте. Из моих 7 розеток такого типа 5 вообще никогда не выключаются. И поэтому на первое место я ставлю расширение зоны покрытия ZigBee, так как эта розетка является ретранслятором сигнала от шлюза. И если ваши датчики находятся слишком далеко и связь нестабильна, либо ее вообще нет, то установка такой розетки между шлюзом и датчиком решает этот вопрос. А на второе место я ставлю функцию энергомониторинга. Этим тоже занимаются все мои 7 накладных розеток и все мои 12 умных розеток, которые использую в своей экосистеме умного дома. И только на 3-е место я буду ставить замыкание и размыкание контактов. А теперь можно перейти к разделу Home Assistant. Сразу напоминаю, что все файлы, которые будут показаны в этом видео, вы можете найти на моей конфигурации, находящейся на GitHub. Ссылка в описании внизу под видео. Система Home Assistant обнаруживает розетку автоматически со всеми остальными датчиками с шлюза. Разве что, если вы добавляете ее в существующую систему, как я, то Home Assistant после этого придется перезагрузить. В системе она появляется как новый свитч, в названии которого содержится идентификатор устройства, который, кстати, не меняется, даже если переносить розетку с шлюза на шлюз. Более того, по этому идентификатору можно сопоставить розетку и ее названию, да и любые другие ZigBee датчики тоже. В плагине шлюза в Mihome, меню About Hub Info, можно увидеть те же самые идентификаторы и название, которое вы дали этим устройствам при подключении. Это здорово помогает определять устройство, например, при развертывании системы Home Assistant. Давайте на примере используемой розетки рассмотрим, какие атрибуты имеет такой switch в Home Assistant. Их всего 4. In-use равен 1 или 0, в зависимости от того, используется розетка или нет. Load Power – это самый ценный параметр, текущая нагрузка. Power Consumed – это общий объем энергопотребления на розетке, тоже можно использовать. И Battery Level он значения не имеет, так как у розетки стационарное питание. Давайте рассмотрим кейсы практического использования этой розетки в системе Home Assistant. И первый будет энергомониторинг. На самом деле по этому кейсу я снял целое большое видео, ссылка на него будет в описании под этим видео. Здесь же я напомню основные моменты. Итак, на основе рассмотренных атрибутов создадим сенсор. Платформа используется Template. Это название сенсора системное. Здесь я использую тот же самый идентификатор устройства, мне так удобнее. Но это не обязательно. Friendly name – это отображаемое имя устройства. Далее значение. Мы берем значение state атрибута. У устройства switch с этим же идентификатором атрибут, который называется load power. Это текущая нагрузка. Это иконка, которая используется. Это единицы измерения. И последняя строчка – это привязка изменений значений этого сенсора к существующему устройству. Как только меняется значение у этого свитча, в частности Load Power, меняется значение и этого сенсора. Для сохранения данных я создаю еще 4 сенсора дополнительных на платформе MQTT. Этот сенсор у меня используется для хранения данных за вчера. Этот сенсор используется для хранения данных за сегодня. Соответственно, за месяц, за предыдущий месяц. И еще 2 сенсора на платформе Template, точно так же, в значениях которого идет состояние сенсора месячного с
плавающей запятой умножается на тариф за электроэнергию. И стоимость за прошлый месяц – это состояние сенсора за прошлый месяц, умноженный на тариф в формате числа с плавающей запятой. Эти два сенсора, они просто умножают текущее значение, переводя киловатт-часы в деньги. Собственно, для подсчета расхода электроэнергии я использую несколько автоматизаций. Первая автоматизация выполняется каждые 30 секунд. И на каждый сенсор здесь имеется на каждую розетку по 2 сенсора, по 2 действия. Здесь сенсор накопительный за день равен своему значению плюс состояние сенсора нагрузки, который мы создали, тоже с плавающей запятой, деленный на 120 тысяч. Почему на 120 тысяч? 120 это у нас количество 30-секундных вот этих отрезков в одном часе, а 1000 это 1000 ватт в 1 киловатте. Таким образом мы получаем значение в киловатт-часах. И точно так же мы сохраняем значение в топике месячное потребление. Текущее значение месячного сенсора плюс каждые 30 секунд мы добавляем значение в киловатт-часах текущей нагрузки. Следующая автоматизация запускается один раз в сутки в первую 5 секунд, это 5 секунда начала нового дня. Здесь в топик сенсора, который отвечает за вчерашнюю электроэнергию, накопленную за вчерашний день, записывается топик, который накопил за текущие сутки. Сутки закончились, через 5 секунд сенсор с накопленными данными сбрасывается в топик вчерашнее энергопотребление. И после того, как все топики сбросились, через 5 секунд, чтобы все прошло успешно, эти топики сегодняшнего Today энергопотребления сбрасываются в 0. Им везде присваивается значение 0. Чтобы они начинали с нуля считать энергопотребление за новый день. И то же самое касается месяца. Здесь каждую 10-ю секунду, но при этом должно быть еще соблюдаться условие первый день месяца. Здесь то же самое. Значение топика за прошлый месяц заменяется значением накопленным за текущий месяц. И после этого через 5 секунд все топики, накопленные за текущий месяц, обнуляются. В них грузится значение 0 и начинается потребление за текущий месяц накапливаться сначала. А вот таким образом выглядят карточки в интерфейсе Lovelace. На каждую розетку присвоено название, конкретно что она мониторит. Текущее энергопотребление выводится вот в виде такого сенсора. А здесь в виде строчек. Потребление за день, за вчера, за прошлый месяц, за текущий, стоимость. И вот таким образом у меня выглядит, сейчас у меня работает 12 карточек, 12 розеток. 7 из которых это накладные розетки Xiaomi Midze, про которые я сейчас и рассказываю. Следующий кейс — это увлажнители. Я о нем тоже упоминал в своих старых обзорах. Напомню, для этого лучше всего использовать увлажнители с механическим управлением, где включение и настройка интенсивности увлажнения происходит один раз поворотом ручки, и дальнейшее управление идет просто по питанию. Рассмотрим мой сценарий включения увлажнения. Напомню, что все эти файлы соответствуют своим текстовым вариантам на GitHub, их можно там посмотреть в тексте. Итак, сценарий на включение увлажнения. Вариантов триггера — это то, что приводит к выполнению сценария. Здесь 3. Первый — это проверка каждые 5 минут. И второй, третий — это закрытие окна, соответственно, и двери. Переход бинарного сенсора Door Window из On to Off. Если запускается один из этих триггеров, проверяются условия. Первое условие — это увлажнитель должен быть выключен. Логично. Второе условие — уровень влажности должен быть ниже 45%. Третье условие — должно быть время позже 8 утра, но раньше 21:59. Ночью включать его не надо. И последние два условия — это закрыто окно и закрыта дверь на балкон. Соответственно, действие здесь только одно — это включение розетки, которая питает увлажнитель. Далее, выключение увлажнителя. Здесь у нас триггеры немножко другие. Первый из них — это влажность выше 55%. Это открытие окна, либо открытие двери на балкон. И вечерний триггер — это 10 часов вечера. При соблюдении одного единственного условия — увлажнитель включен, питание, у нас выполняется действие выключения розетки.
И третий сценарий – предупреждение о недостатке воды. Каким образом он работает? Я знаю, что увлажнитель в стандартном режиме работы потребляет порядка 18 примерно Вт. Поэтому, используя сенсор нагрузки, про который я рассказывал, если его значение падает менее 10 Вт, при этом я знаю, что розетка включена и соответствует времени с 8 до 10 вечера, тогда в Telegram идет уведомление. В увлажнителе закончилась вода, увлажнитель сам отключается, либо он отключен вручную. Если ручку повернуть и выключить, розетка будет включена, но нагрузки нет. И я увижу это уведомление, что надо пойти проверить увлажнитель. Либо его кто-то выключил, либо там закончилась вода. И еще один кейс – это отслеживание активности устройств по факту энергопотребления. На примере светодиодной неуправляемой настольной лампы Blitzwolf BW-LT1S. Включить ее можно только вручную с сенсорными кнопками, а вот выключить кратковременным обрывом питания. На базе созданного сенсора энергопотребления в файлике switch я создал виртуальный выключатель на платформе Template. Сейчас я покажу. Вот эта платформа. И вот здесь у меня много-много свечей. Вот этот последний свич. Называется он Switch 07 Table. Это название его в системе. Friendly Name отображаемая вот настольная лампа. Value Template. Если этот темплейт будет соблюдаться, выключатель будет иметь включенного. А соблюдение у нас здесь состояние сенсора нагрузки в режиме с плавающей запятой более 5 Вт. То есть когда будет на розетке более 5 Вт нагрузка, выключатель будет иметь вид включенного. Если вручную его там или из сценария или из дашборда включить действие Turn On, будет выполняться сервис Switch включить и вот эта самая розетка, в которую включена настольная лампа. Если его соответственно выключить, то она будет выключаться. А для того, чтобы было совсем все красиво и созданный выключатель отображался в домене Light, я в соответствующем файле, в который внесены все записи домена Light, создал сущность Light Switch. Платформа Switch – это его название, и для него используется созданный мной виртуальный переключатель Switch 07. В системе этот выключатель будет виден именно как Light, как свет. И последний штрих – автоматизация, которая следит за тем, чтобы на настольную лампу всегда подавалась электроэнергия. Потому что если свич будет выключен, его состояние перейдет в OFF, ее нельзя будет включить даже вручную, надо будет лезть к розетке. Поэтому, если автоматизация замечает, что состояние этого свеча переходит в состояние выключено, то через 3 секунды этот свич включается обратно. Это очень удобно. Если мне нужно отключить из дашборда забытую настольную лампу, я ее просто выключаю, лампа сбрасывается, автоматизация через 3 секунды подает питание обратно, лампа включается в дежурном режиме. Она уже не светит, но ее можно включить при помощи сенсорных кнопок. Абсолютно аналогично по отслеживанию энергопотребления у меня есть еще 2 свеча, которые отслеживают активность телевизоров. Вот эта розетка, в нее включен один телевизор, более 10 Вт. Вот эта розетка, в нее включен второй телевизор, тоже более 10 Вт. Если телевизор включен, потребляется энергия, один, либо второй, либо оба свеча переходят в состояние включено. Если же этот свич включить либо выключить, запускается специальный скрипт. Скрипт содержит набор команд для управления инфракрасной базой, которая включает либо выключает телевизор. Вот таким образом, например, выглядит скрипт включения телевизора на моей кухне. Он при помощи круглой инфракрасной базы Xiaomi и сервиса Remote Send Command посылает целый ряд команд, которые записаны с пультов. И вместо того, чтобы вот столько раз, сколько команд, это столько раз мне надо было нажимать пульт, чтобы его правильно включить, выключить, выйти из всех запущенных приложений. А так по одной кнопке запускается скрипт, и все эти команды идут пачкой. Это очень удобно и применяется каждый день. Ну а напоследок обзора я расскажу еще про сенсоры статистики, которые собирают информацию о том, сколько времени в течение текущих суток было включено то или иное устройство. В разделе сенсоров, используя платформу History States, я создаю новый сенсор, который будет называться у меня в данном случае по названию телевизора. Отслеживать он будет состояние этого свеча. Здесь не важно, свич виртуальный, который я прописал, как в данном случае, либо это розетка.
Отслеживать он будет, сколько времени этот свич находился в состоянии включено. Как вы помните, этот свич включается, когда энергопотребление свыше 10 Вт. Тип подсчета этим сенсором время. Когда он начинается, когда у нас часы равны нулю, минуты равны нулю, секунды равны нулю, то есть начало суток. И показывает текущее время, когда на него смотреть. Сразу же после создания и перезагрузки Home Assistant, вот этот сенсор, он показывает, сколько времени был включен телевизор. Но здесь он показывает в десятичном значении, то есть 1,6 часа. В человеческом это 1 час 36 минут. Конечно, можно было просто брать атрибут value, получать и видеть сразу, сколько времени он был включен. Но я хотел пойти чуть-чуть дальше и получать вот это вот значение в том формате, в котором мне бы хотелось. Я создал еще один сенсор на платформе Template. Скажем так, это делать не обязательно, это исключительно моя хотелка, чтобы было красиво. Вот его название, friendly name отображение, сколько он работал, и его значения будут состоять из следующих параметров. Для того, чтобы вычислять параметры, сколько проработал в данном случае телевизор, я присваиваю переменной uptime состояние вот этого созданного сенсора history в десятичном значении и умножаю его на 60, тем самым получаю значение в минутах. Дальше создаю переменные. Переменная минута, это у нас вот это значение в минутах. Вот этот вот значок процента, это означает операция арифметическая взять остаток. И взять остаток от 60. Как это выглядит? Если у нас, например, uptime равен 186, к примеру, то остаток от деления на 60 будет 6. 180 разделить на 63 это мы отбрасываем, остается только остаток 6. И получается, что 186 минут это 3 часа, но 3 часа мы не присваиваем минутам, и 6 минут. 6 минут мы оставляем. Например, если uptime будет равен 192, то здесь у нас останется остаток 12. Аналогично для часов, uptime мы делим на 1440, количество минут в сутках. То есть мы выбрасываем все, что сутки, и получаем значение остаток только в минутах. Для того, чтобы минуты перевести в часы, мы делим на 60. Получаем интегер, целое число, везде здесь интегер стоит, получаем целое число часов. Обратите внимание, что здесь стоит float, плавающая запятая, так как эти данные нам нужно получать точно. Здесь только цифры. Вот. Ну и аналогично дни, здесь просто uptime разделить на 1440, мы получаем просто цифру, десятичные мы при помощи вот этого формата integer отбрасываем дни. На самом деле дни здесь считать не обязательно, потому что сенсор, как мы помним, считает только за текущие сутки. Но у меня, честно признаться, уже эта конструкция была готова, мне было проще ее использовать так, как она есть, чем отбрасывать вот эти самые дни. Вот. И здесь мы, соответственно, проверяем, что нам писать в значении сенсора. Если у нас uptime меньше 1, соответственно, пишет меньше минуты. Вот. Если у нас больше 0 значение дней, то мы пишем, сколько у нас дней с d. Дней. Если у нас больше 0 часов, соответственно, и дней больше 0, пишем часы дни. Ну и таким образом вот полностью выстраивается такая конструкция. И вот результат состояния этого созданного сенсора 1 час 36 минут. Ну, что для меня просто красивее, чем в английском варианте. По сути, он большого значения не имеет, это просто украшалка. Ну и по традиции, как оно выглядит на дашборде. У меня есть специальная страница в Lovelace, которая называется «Панель управления». Каждая из этих карточек – это карточка фильтров. Здесь отображаются только те устройства, которые отвечают тем или иным заданным параметрам, например, светильники только те, которые включены, таймеры, которые включены, отвалившиеся это только состояние unavailable, ну и телевизоры. Здесь показывает, сколько каждый из этих телевизоров проработал. Один 21 минуту, другой вот этот самый 1 час 36 минут. А вот это, собственно говоря, сенсоры нагрузки. Здесь показываются только те сенсоры, где нагрузка свыше 5 Вт. И сейчас таких сенсоров у меня из 12 активных всего лишь 3. Обзор получился довольно длинным, но, надеюсь, интересным и полезным. Если у вас есть свои варианты применения таких розеток, делитесь своими кейсами использования в комментариях к этому видео. Также само по обыкновению, если у вас есть вопросы, задавайте, не стесняйтесь, будем разбираться, решать, помогать друг другу.
На этом все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки. Если вы не хотите пропускать новые видео, подписывайтесь на мой канал. Дальше будет еще интереснее. До новых встреч!